случай, когда летние каникулы проходят не просто весело, но и с пользой. Мы находимся в Воложенском районе на берегу реки Ислач. Здесь развернулся полевой лагерь юных спасателей столицы. 9 команд из каждого района Минска соревнуются в различных дисциплинах и просто хорошо проводят время. Живописные виды, свежий воздух, живое общение и здоровая конкуренция – это все то, что будет окружать ребят в полевом лагере на протяжении 4 дней. В слете участвуют члены Белорусской молодежной общественной организации спасателей пожарных столицы в возрасте от 14 до 16 лет. Полевой лагерь – это не только возможность посоревноваться среди районов, выяснить, кто самая лучшая команда спасателей, молодых, юных, инициативных, открытых, но и в свою очередь это, конечно же, работа над гражданским и патриотическим воспитанием молодежи. Это возможность в атмосфере природы, комфорта, интереса пообщаться друг с другом, найти новые знакомства, конечно же, посоревноваться в области знаний о пожарной безопасности, культуре безопасной жизнедеятельности. Каждая команда разбила и обустроила свой лагерь. 9 маленьких городов выполнены со вкусом, а самое главное – с идеей. В этом году тема «Моя Беларусь глазами юных спасателей». Прежде чем приехать в лагерь, у ребят был долгий период подготовки. Разрабатывали концепции, готовились к испытаниям и учились понимать друг друга. Подготовились ко всему хорошо. Мы репетировали каждый день, старались, так сказать, выжимали из себя последние силы, чтобы приехать сюда, полевой, и выступить. В лагере участники демонстрируют свои творческие навыки. Это визитки, музыкальные номера и благоустройство палаточного городка. Помимо этого, ребята соревнуются в таких дисциплинах, как установка палаток или бивуак, стрельба из пневматического оружия, оказание первой помощи, боевое развертывание и туристическая полоса. В основном мы были готовы, наверное, к боевому развертыванию и к турполосе. Не готовы мы были, наверное, к презентации лагеря. И бивак мы тоже практически не тренировали. Сегодня первый день тренировали. Получилось. Мы очень рады, что получилось. Одна из самых зрелищных дисциплин – это боевое развертывание. Ребятам необходимо надеть боевую одежду спасателей, затем подключить магистральную пожарную линию к разветвлению. Туда подается вода, и конкурсанты сбивают мячи. Несмотря на всю сложность задания, ребята достаточно самокритичны. Сейчас было плохо. Оделась медленно. Так вот вышло. Команда победителей городского этапа отправится на республиканские соревнования, которые пройдут в конце июня в Вилейском районе. Дарья Ашманкевич, Илона Глинистая, агентство «Минск Новости».